Всем привет! Как я вам и обещала, я сниму видеообзор на мою кошку. Вот она. Сейчас я сделаю вот так вот, чтобы ее в глазки не светило. Она у нас где-то такого либо зеленая, либо желтые такие глаза. Она у нас черно-коричнево-белая, непородистая. Это девочка. Меня зовут Маня. Вот. Она очень игристая, но когда ее никто не трогает, она такая становится милая, и она вот лежит рядом с Соней. А мы Сонечку уложили, как вы помните, спать на дневной сон, и скоро, даже не скоро, она будет вставать. Моя Манечка любит кусаться, но она играет, так а с Соней она дерется об ее ножки. Вот такое вот было маленькое видео, очень чересчур маленькое. Я, наверное, с вами была я. Вы были на канале Принцесса Няша. С вами была Маня и я. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи и пока. Я твоя любимая кошечка.